Вчера ночью снег у нас выпал на горах. Высоко находимся мы. Надеюсь, завтра будет нормальная погода. Обещают, солнце будет. Если получится, надо будет за грибами пойти. На такой высоте погода меняется быстро. Ну и мы тоже подготовлены к этому делу. Параллельно надо просмотреть прогноз погоды на завтрашний день. Как прогноз погоды нам говорит, завтра уже можно будет за грибами, ребята, пойти. Горы Грузии завораживают, будто бы околдовывают нас. На курорт люди поднимаются в начале лета. Отдых всего лишь длится 3 месяца, после чего наступают холода. И эти холода покажутся вам немало. Все опытные приезжие уже знают, что тут надо одеваться тепло. Испокон веков грузины заселялись в горах. Со стратегической точки зрения, так гораздо удобнее было отбиваться от врагов. Но теперь времена другие, а стремление жить в горах, видимо, у нас уже в крови. Ребята, вот так зарождается облако. Мы сейчас находимся над уровнем моря 2500 метров приблизительно. Вчера прошел хороший такой, серьезный дождь. Сегодня солнышко греет нас. И вот начинается испарение. Посмотрите, какая красота. Я, когда выхожу на природу, почти никогда не беру с собой воду. Грузия одна из самых богатых стран. Тут вода хватает на всех. Так, вот и первый гриб нашли. Лисичка такая вкусненькая, она такая ароматная. Поход за грибами меня манит с детства. Перечитал немало страниц в поисках информации, что можно есть, а что нет. На такой высоте встречаются очень красивые и ароматные грибочки. Но если гриб сомнительный, то его не стоит брать с собой. Пусть такие грибы берут те, кто их узнает. А, вот она где скрывается, эта красавица, лисичка. Ты золотая. Ароматная она такая. О, свеженькая. Совсем свежая. Местная фауна работает отлично. Чуть на голову мне не упала. Грибы. Царство живой природы. Объединяющие эукариотические организмы, сочетающие в себе некоторые признаки, как растений, так и животных. Грибы изучает наука микология, которая считается разделом ботаники, поскольку ранние грибы относились к царству растений. Понятие о грибах, как об отдельном царстве, сформировалось в науке еще в прошлом веке, в 70-х годах. По современным оценкам на Земле существует от 100 до 250 тысяч грибов, а по некоторым оценкам даже говорят, что 1,5 миллиона их. Какая красота! Какие цвета! Ну просто не могу на это, просто так смотреть невозможно. С зеленым цветом как красиво сочетается это коричневый цвет. С ума сойти! Посмотрите за спиной, какая у меня красота. Видно? Но еще один интересный факт. Туман надвигается, погода меняется. Но красиво. Ребята, очень много грибов я оставил. Ну, конечно, разумеется, те, которые я даже представления не имею, они кушаются, не кушаются. Я по ходу фотографирую и в конце видео положу эти фотографии. Если кто знает, что за эти грибы, напишите мне в комментариях, будет интересно просто их в следующий раз узнавать. Не секрет, что грибы человечество использует не только для пищи. Также пользуемся в хозяйстве и в медицинских целях. Блюда из съедобных грибов традиционно входят в национальные кухни многих народов мира.
Но, как мы уже отметили, существуют такие грибы, которые вред приносят не только людям, но и нашим собакам. Так что будьте осторожны. Посмотрел на часы, время так утекает. А ведь на гугле мы смотрели. Возможно, уже скоро дождь пойдет, так что надо успеть домой прийти. Нередко бывали тут случаи, когда молния убивала тут людей. Так что надо домой. Посмотрите, друзья, какая чудесная у нас природа, нет? Красота какая. Но, по-моему, его кушать нельзя. Этот гриб не совсем тот, к которому я привык. Вот, например, не знаю, что за гриб. И съедобное, несъедобное. Вот еще нашел грибы. Посмотрите, как он меняет цвет. Что за это гриб, вы знаете? Если знаете, напишите. Можно кушать, нельзя. Вообще местные говорят, что кушают. Но я не уверен.